Привет, меня зовут Алена, и вы на канале Каракуль Стич. Ребят, сегодня хочу вам показать такое коротенькое видео. Ну, так получилось, что зашла в ванну, и на полотенце у меня сидела огромная бабочка. И, в общем-то, эта бабочка, ну, она такая большая-большая, страшная. И я закрыла дверь, и все, и больше не выходила. И, короче говоря, она там сдохла, не смогла вылететь, естественно, потому что у нас везде стоят антимоскитные сетки на окнах. И я не знаю, может быть, ребенок двери не закрыл, потому что на дверях у нас тоже антимоскитная сетка стоит. Ну, мы иногда не закрываем, а вы же знаете, что бабочки летят на свет. Ну и как же не воспользоваться такой ситуацией и не показать вам это чудо-юдо. Посмотрите, какая бабочка. Как вам такой размерчик? Гляньте. Представляете, когда она, вот моя ладошка, ой, я даже не знаю, как вам показать, вот так. И это не полный размах, размах крыла у нее. В общем, я не знаю, как вам показать, но вы, что-то отломалась лапка у нее. Ну, в общем, вот такая вот она огромная. Смотрите, сейчас я приближу. Двое крылышек таких у нее. Сейчас каким-то образом. В общем, я не знаю. Ну, в общем, вот такая вот бабочка. Представляете? Вот такая. Это еще, кстати, не самая большая. Здесь такие вот, смотрите, у нее красивые. Ой, видно, тут не видно сейчас. Фиолетовые пятнышки, вот здесь глазки, видите? Так видно плохо, как-то свет падает. Но она такая коричневая с фиолетом, разные цвета коричневого оттенка. Разные оттенки коричневого цвета. Господи, заговариваюсь. И в общем, вот такая. Представляете, да? Можно инфаркт миокарда схватить, когда такая вот летит на тебя огромная бабочка. Но это еще не все. Вот задняя сторона. То есть вы видите, я не знаю, какой тут размах крыла, но то есть бабочка огромная. Если раскрыть крылышки, и здесь же второе еще крылышко, как в общем, огромный. И это еще не все. Здесь есть, помните, я вам все время, когда снимала видео, говорила, что есть такие насекомые, наверное, да, насекомые, которые созывают дождь, они стрекочут, но это не кузнечики, не саранча, которая лапками трет, а здесь это называется сигара. Сигара, потому что, ну, как сигара, да, длинная, такая большая, толстая, круглая. И в итоге я этих красавцев тоже для вас словила и засушила, чтобы вам показать. Смотрите, смотрите, какая. Я, наверное, потом поменяю ракурс камеры, чтобы вы увидели. На самом деле, это не самый большой экземпляр, есть больше и есть, соответственно, меньше. И сейчас покажу вам маленькую. Ой, сейчас неудобно. Я боюсь их поломать, потому что, ну, конечно, я их засушила уже. Живыми я же не буду вам показывать. Но, ладно, мне, по-моему, проще взять вот так в руки. Вот маленькая. И это вот тоже еще не самая большая. Но у нас они называются как? Цикады. Ребят, это простые цикады. Я сейчас вставлю кусочек, чтобы вы послушали, как они созывают дождь. Давайте посмотрим. Ну, послушали, да? Вот так вот они кричат. Называются цикады певчие, по-моему. В общем, но это еще не самый крупный экземпляр. Я просто не знала, как вам словить большую. Но вот таких вот двух я поймала. И эти насекомые из рода членистоногих, представляете? И они у этих насекомых самая продолжительная
жизнь они живут 17 лет. Причем основную часть своей жизни они живут под землей в виде личинок, наверное, да, ну как личинки, развиваются, кушают там и так далее. И выходят тут уже наружу тогда, когда они могут уже дать потомство. Вот такие вот красавцы. Сейчас я покажу, поменяю ракурс и покажу вам еще поближе. Ну вот я поменяла ракурс. Приближу, покажу вам бабочку, потому что в руках так не видно. А здесь более заметно. Видите, какие у нее глазки тут? Рисунок, в смысле. Глазки-то не тут у нее, но это я так называю. Здесь такие, видите? Штучки-дрючки, полосочки разные. Красивенько, правда же? Смотрите, такие голубые прямо. Хотя передает камера голубые оттенки, но на самом деле они более такие фиолетовые, не голубые. Вот эти цикады, или как здесь называют, тигара. Правильно вообще сигара. Вот такие вот они. Огромное-огромное тельце. Ну и, как я говорю, это еще не крупные экземпляры, есть более крупные. Вот. Поближе вам покажу еще. Это вот маленькая такая. Ну, она не маленькая. Это таких увидишь около себя, так мало не покажется, вы знаете. Вот такие вот они. Глазки такие. Крылышки прозрачные, красивые, видите, какие крылышки. Ну как, посмотрели, как вам такие звери наши? Представляете? Вот такие вот летают здесь. Итак, всем спасибо за внимание. Спасибо, что меня досмотрели до конца. И как всегда, кому понравилось, ставьте пальчики вверх, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Чао!